И стало известно, когда закончат затянувшуюся реконструкцию на улице Преображенской. Как сообщили в городском управлении дорожного хозяйства, ремонтные работы находятся на завершающем этапе. Мы ориентируемся полностью завершить капитальный ремонт улицы Преображенской от Садовой до Софиевской в июле текущего года. Напомню, реконструкция улицы Преображенской началась 17 марта 2017 года. Работы обещали закончить еще в ноябре 2017 года.